Глядя на колоритные круизеры, не верится, что эти тяжеленные мотоциклы, предназначенные для вальяжной езды, способны очень быстро разгоняться, а некоторые представители по разгону и вовсе не уступают спортбайкам. В сегодняшнем выпуске представлены мотоциклы этого класса с самым быстрым разгоном от 0 до сотни. Открывает топ-2 самых легких представителя семейства VTX 1800 от Honda. Это кастомная версия Honda VTX 1800C, которая весит в снаряженном состоянии 340 кг, и дрэг-версия Honda VTX 1800F, ее вес в боевом состоянии 351 кг. Оба мотоцикла оснащаются двухцилиндровым V-образным двигателем жидкостного охлаждения объемом 1795 кубических сантиметров, который выдает 106 лошадиных сил и почти 163 ньютон-метра крутящего момента. Разгон этих мотоциклов от 0 до сотни занимает около 4 секунд, а максимальная скорость 220 км в час. На девятом месте Yamaha XV 1700 Roadster Warrior. Главное отличие этого нетипичного круизера от всех конкурентов — это, конечно же, легкая алюминиевая рама, которая на 40% жестче по сравнению со стандартной рамой серии. Задний маятник также сделан из алюминия и выполнен в стиле спортбайка. Такая конструкция была впервые применена в серийном производстве круизеров, благодаря чему в снаряженном состоянии мотоцикл весит 295 кг. Плюс сюда частично переехала подвеска и тормоза от Yamaha R1. 1670-кубовый V-Twin выдает 84 лошадиные силы и 135 ньютон-метров крутящего момента, а от 0 до сотни байк разгоняется за те же 4 секунды, а максимальная скорость составляет 200 км в час. На восьмом месте с тем же разгоном около 4 секунд расположился Indian Scout, который оснащается V-образным двухцилиндровым двигателем объемом 1133 кубических сантиметра с развалом цилиндров 60 градусов, двумя верхними распредвалами и 4 клапанами на цилиндр. Силовая установка выдает 100 лошадиных сил и 97 ньютон-метров крутящего момента. Однако здесь снаряженная масса всего 254 кг, отсюда и достойный разгон. Максимальная скорость круизера составляет около 200 км в час. Похожую разгонную динамику показывает так называемый Power Cruiser Honda X4. Мотоцикл оснащается рядной четверкой объемом 1284 кубических сантиметра, которая стоит и на дорожнике Honda CB 1300. Она выдает 100 лошадиных сил и 121 ньютон-метр крутящего момента. При сниженной массе в 270 кг, а от 0 до сотни в идеальных условиях X4 разгоняется около 4 секунд. Максимальная скорость около 200 км в час. Мотоцикл производился с 1997 по 2003 год. На шестом месте единственный шестицилиндровый круизер Honda GL 1800 F6C Valkyria.
Мотоцикл основан на знаменитой Honda Goldwing и имеет ту же оппозитную шестерку объемом 1832 кубических сантиметра, которая выдает 117 лошадиных сил и 167 ньютон-метров крутящего момента. Однако снаряженная масса здесь куда меньше и составляет 342 килограмма. Поэтому от 0 до сотни Valkyria опять же в идеальных условиях способна выехать из 4 секунд. На пятом месте знаменитый мускулбайк Suzuki Boulevard M109R. Его сердцем является двухцилиндровый V-образный двигатель жидкостного охлаждения объемом 1783 кубических сантиметра, который выдает 125 лошадиных сил мощности и 160 ньютон-метров крутящего момента. При сниженной массе в 347 кг разгон до сотни занимает невероятные 3,6 секунды, а максимальная скорость свыше 200 км в час. Этот красавец продается новым и сейчас, но только в США, где за него просят минимум $15 600. На четвертом месте Harley Davidson Everroad Muscle. Этот круизер оборудован V-образным двухцилиндровым двигателем объемом 1247 кубических сантиметров, который выдает до 125 лошадиных сил мощности и 117 ньютон-метров крутящего момента. Данный нетипичный для Харлеев агрегат имеет угол развала цилиндров 60 градусов, верхние распредвалы и жидкостное охлаждение, то есть именно то, без чего круизеры обходились десятилетиями, а спортбайки пользовались в полной мере. При сниженной массе в 307 кг от 0 до сотни V-Rod разгоняется за 3,5 секунды. Максимальная скорость составляет 220 км в час. Ну вот мы добрались и до мотоциклов, которые способны выехать из 3 секунд. На третьем месте новейший пауэр-круизер Ducati Diavel V4, о котором ранее был отдельный выпуск, кто не смотрел, ссылка в описании. Мотоцикл оснащен двигателем V4 Gran Turismo объемом 1158 кубических сантиметров, который по сути является производным от Panigale V4 и Street Fighter V4. Он выдает 168 лошадиных сил и 126 ньютон-метров крутящего момента, благодаря чему от 0 до сотни Diavel V4 разгоняется за 2,8 секунды. В сухом состоянии мотоцикл весит 223 килограмма. Официальная минимальная цена в Италии за новинку 26 500 евро.
На втором месте самый объемный англичанин Triumph Rocket 3, который оснащается нетипичным не то что для круизеров, а вообще для мотоциклов продольным трехцилиндровым двигателем объемом 2458 кубических сантиметров, который выдает 167 лошадиных сил максимальной мощности при 6000 оборотов в минуту и 221 ньютон-метр крутящего момента уже при 4000. Благодаря этому, несмотря на вес под 300 кг, эта махина разгоняется от 0 до сотни по паспорту как литровые спортбайки, всего за 2,7 секунды, а максимальная скорость составляет 230 км в час. Ну и первое место я отдаю самому мощному пауэр-круизеру, настоящему монстру и легенде Yamaha VMAX 1700. Его сердцем является четырехцилиндровый V-образный двигатель жидкостного охлаждения объемом 1679 кубических сантиметров, который выдает сумасшедшие спортбайковские 200 лошадиных сил максимальной мощности и 167 ньютон-метров крутящего момента. От 0 до сотни VMAX 1700 разгоняется за 2,7 секунды, а максимальная скорость составляет около 230 км в час. Однако, если снять все ограничения, то и она уже приближается к показателям литровых спортбайков.